23 річна співачка Маша Фокіна про своє особисте життя сегодня батькам не доповідає. Мама, алло. Да все хорошо, все нормально. Я скоро заеду так вам. Не переживаю. Да, я Давай давай, я тебя кушаю. До сих пор от пытается меня вот так контролировать, но понимает, что уже не получается, потому что я уже самостоятельно, я живу одна. Я согласна полностью с ее родителями, потому что э, девочка праздник должна сидеть дома. Ну, мало ли, но ну, родители есть родители, сколько, сколько, бы лет тебе не было, все равно для, для, родителей ты остаешься ребенком. И они переживают, и в любом случае они думают, что же, где ты, что ты делаешь, и не, не дай бог, что-нибудь что произойдет. По большому счету это правильно, таких как она нужно держать в тяжелых рукавицах, это сто процентов. Маша живе без огляду на думку батьків, без роздумів погоджується на відверті фотосесії для чоловічих журналів. Інтернет рясніє оголошеннями про епатажні вчинки молодої співачки, інтимний пірсинг або зйомки у кіно у відвертих сценах. Якщо дитина був дуже домашнім, дуже послушним і таким-очень залюбленим, то він взагалі у місії комунибудь прочії і слідміром. Маша свою свободу виборола жорстким шантажем. Вирішила закінчити життя самогубством через те, що батьки її занадто опікали. Не хотіла взяти стані життя. Я настолько от я устала, настолько от наплакалась, напереживалась, що мені просто надає в якийсь момент і все. І я вирішила сказати, стоп. у заможних батьків Маша єдина донька, а он и так за ней хвилювалися, що что не позволяли, например, сами ездить у лифте, даже когда дівчинці выполнилось 14 років. Я помню, я жила просто практически возле школы, надо было просто перейти дорогу и подняться по лестнице, я была уже в школе, и меня раздели даже это не отпускали, просто все мои сверстники, они ходили сами в школу, там как-то ну это вот не были ну, компаниями, да, а я получается меня привозили после уроков, меня сразу забирали. Пізні домою, і я теж могла вийти там фадвері погуляти. Так бы, у мені очі так строго все було. Вона мирилася з постійним контролем, аж поки у школі не закохалася у старшого на кілька років хлопця. Він такий, такою, бы якби сталася однією з самих крутих, навірно, мальчика в нашої школі. Найкращий хлопець школи запрошує Машу на побачення після уроків, але батьки на прохання доньки відпустити її погуляти дві години без нагляду кажуть категоричне ні. просто встретиться. В 14 лет уже, я считаю, как бы тот возраст, когда ну, можно разрешить перейти саму дорогу, правильно? А мне этого никогда не давали. И вот настолько вот у меня все было так очень сжато, и это очень сильно очень было плохо, потому что я такой, я люблю свободу, я хочу погулять, ну, это первые, первые какие-то эмоции, да. У нас истерики, постоянно какие-то выяснения отношений были, но они ну, без разницы понимаете? Они когда, вот они меня не слушали. Никогда не слушали. Я говорю, я хочу туда пойти, нет, нельзя. Закохані зустрічаються у школі під час перерв. Для Маші школа стає єдиним сховищем від постійного пресу батьків. Тому, навіть коли я, я боліла, я беру градусник, відвертую 38. Я кажу, як це, пропустив школу, стряхиваюсь. Звичайно діти в батареї да, присмінюються, щоб була температура велика. А я, на рівно, щоб тільки піти в школу. Тому що я розуміла, що далі я не зможу нікуди вийти. Та зрештою хлопець не витримує такого режиму і починає проводити час без маші. Він ходив сам гуляти, а я дуже рівнівий чоловік, на якій дискотеки, туди-сюди. І потім розказував на цей куди він ходив, як він ходив. Тобто він намагався мене задіти. Я там не знаходилася себе місця. Тоді Маша й вирішує, що її життя у такому вигляді не має сенсу. Я хотіла просто бути свободною. Мені настільки от зжимали вот, шею, не давали мне вообще покоя, что я, я, не могла просто, у меня, ну, если было бы дальше такое продолжалось, я бы с ума сошла бы просто. Я над стены лезла, чтобы мне просто дали не выйти во двор погулять с подружками. и час черговой истерики Маша забирая из аптечки до своей комнаты усилики. Про свой намер накласти на себя руки, она кричит на весь будинок. Ну все, больше у меня нет жизни, не хочу больше ничего. И, ну, мама, видно, просила вообще очень сильно крич кричала, там, ненавижу вас, там, тролливали. И она как раз ворвалась в тот момент, когда я хотела там выбирать, что же не выпить. И для мамы это был шок. И у меня слезы на глазах, она хватает, мне говорит, боже мой, там, девочка моя, давай поговорим. При, приходит папа, и начинается на семейное, как бы, общение такое, и я плачу безумно, рыдала тогда, конечно. Безглуздый учинок справляя вражение, и батьки послабляют контроль. Может, они осознали, что это неправильно, да, как-то, как они себя ведут. Ты же запретно, ты хочешь, зарываешься и все. А, да, я два года, у меня вообще не было практически видно дома, там тоже ругались опять. Но потом это все так стало уже нормально. Я стала просто, я изначально стала самостоятельной. Резко так. Любое проявление ребенка, которое нам не нравится, это просто сигнал неблагополучия. И это было настолько сильным проявлением, настолько сильным сигналом на благополучия, что родители просто не могли этого не увидеть. Воспитание – это постоянно серединный путь между плюсом и минусом, да, между контролем и между демократией.